завидую ему, блажен, кто верен миражам и привидениям, для кого ночные бдения, блажь испорченной крови, пожалуй, да. Прощай, как говорится, мимо денег, чекай свою монету не спеша, не мучайся, живи. Пожалуй, да. Прощай, как говорится, мимо денег, чекай свою монету не спеша, не мучайся, живи. Ну, ошибся. Кто не ошибается? А ты не ошибаешься. Сразу. Я был многосложный. А что ты, Игорек, ну, Игорек, давай. Врачам нельзя ошибаться. Ваших чувств. Эрл Грей. Дождь стучит по крышам, что ты говоришь? Ничего не слышу, да что там говорить? Я имею много, песню и дорогу. Я устала дома, значит время уходить. Я ремень потуже и иду по лужам от скандалов и тоски в такие города, где тайга с порога, где одна дорога, да и та неведома, неведома куда. Время опадает листва на ладонь сентября, и костры догорят, все пройдет и вернется, как ветер. Время не напрасны слава наших песен, слава. Так о чем горевать? Слышишь, как повсюду пары бьют посуду, выясняя, кто здесь главный, он или она. Век эмансипации, стоит ли ругаться с ней? То, что мы ее боимся, не ее вина. Решено и значит, да ничего не значит. Больше, чем гитара, больше, чем друзья. Утюги, шторы, истерики и споры. Счастлив будь под звон кастрюли кто-то, но не я. Время опадает листва на ладонь сентября, и костры догорят, все пройдет и вернется, как ветер. Время не напрасны слова наших песен, слова. Так о чем горевать? Не торгуй свободой, мимо дни и годы, мимо реки горные и теплые дожди. Кровь и слезы в венах, разогни колени. Если ты устала дома, значит уходи. Я ремень потуже и туда по лужам от скандалов и тоски в такие города, где тайга с порога, где одна дорога, да и та неведома, неведома куда. Время опадает листва на ладонь сентября, и костры догорят, все пройдет и вернется, как ветер. Время не напрасны слова наших песен, слова. Так о чем горевать? Время стареет, время. Козловский. Андрей Козловский. Заодно прослушай. Каждый звук удар под колено, дрожь по телу и слезы души. В лабиринты моей вселенной ты проникла через наушник. Мой побитый маленький
не смятый, шепот леса по снам знакомый, блеск дождя и гул водопада, под обшивкой рябой от вмятин бьется сердце пугливой ланью кислорода, и здесь не хватит, я умру от непонимания. Слышишь, я умру, слышишь, я каждый нерв тетивой натянут, осторожно схожу по трапу, что за птицы навстречу прянут, что за звери протянут лапу. Голос твой, обещанье лета, пусть прибор гласит Кассандры. Верю я, ты моя планета, я иду к тебе без скафандра. Слышишь, я иду, слышишь, я Кому-то Гитару не мне, а Свет, слово тебе. Здрасте. Это предпоследнее на данный момент написанное стихотворение на тему того, что во время депрессии очень хочется лежать батончиком в кровати, а это делать нельзя, а то ты там так и гниешь, скорее всего. Там есть одно неприличное слово, это слово ебучего. Если хотите, я могу его опустить. Зыбучего, могучего, никем не победимого. Непобедючего. Ну, оно прямо в названии, оно называется «Прогулка для психического здоровья». Когда под сводами черепа пусто, на душе насрали шакалы, когда от шакальего кала у вас работоспособность коалы, и эти коалы сыплются вниз, покинув свои гнездовья, значит, время прогулки для зыбучего психического здоровья. Тебе не понравится эта идея, ты будешь откладывать выход, хотя вообще говоря, у нее действительно много выгод. Ты будешь долго тупить в телефон, заваришь лапшу и даже очень сурово посмотришь в окно. Что нового там покажут? Ну посмотри, как прекрасен мир без наркотиков. А с ними вообще пиздец. Автор не одобряет наркотики, не одобряет чтец. Кого ты дождешься в комнате? Бродского? Им и так твоя жизнь отравлена. Двое в комнате, ты и Бродский, и как-то это неправильно. Выходи, потрогай бетон и сталь, причастись городской природы, чипсиков в магазине затарь, прими у голубя роды, взгляни, как из чьей-то подпольной лабы бьют лучи нездешнего света. Посмотри на людей не только в порнхабе, люди могут не только это. Понюхай бензин, занюхни кота, но это можно и дома. Почувствуй на вкус аромат скота, дождя, травы, автопрома. Купи у бариста невкусный раф, прошедший как жмых по свете. Покури у больницы, пусть знает Минздрав, что ты не боишься смерти. Вырвись из повседневной рутины, выкини из сумки хлам, стань интересен следователю по не особо важным делам. Забей на условности, будь собой или хотя бы с собой. Вспомни, что этот глобус твой, и тогда поверни домой. Когда ты вернешься, все будет иначе, и нам не узнать друг друга. Когда ты вернешься из окна, пройдя по 9-му кругу, все будет так же, как и сейчас. Но появится теплое чувство, что шакалы сбежали подальше срать от великой силы искусства. Коалы вернулись на ветки и спят на своих родных эвкалиптах. Ты пойдешь на кухню, заваришь чай, Гринфилд там или Липтон, и подумаешь, вот это я молодец. А может быть, молодца, и мое психическое здоровье восстановлено до конца. И будешь опять сериалы смотреть до 4. Ну да, потому что жизнь жестока к себе. Гуляйте по кино. Да. Его? Да. Я думаю, это он чит. Не, он поэт, это его стихи. Я знаю, что он поэт. Это его. Нет, Это наверное, самое... его. А. Андрей,
Это твои стихи, Да, да? это мои. Только Это да. меня обычно Арчетом называют, но это мои. Арчет. Арчет. Классно. Спасибо. Кстати, кто у меня еще не в друзьях, добавляйте. Тогда для этого надо сказать, как вас зовут. Меня зовут Арчет. Меня можно прямо по слову Арчет найти. По-русски, Да, по-английски? по-русски, по-английски. Нет. Не Да, по-русски, и так, и по-русски, и по-английски. а правда как? Ну, проще по-русски. Арчет. Нет, Арчет. До свидания, счастливо доехать. Славочка, все, давай. Кого не обижай по дороге. Кто уходит? Серег, пока. Пока. Как Андрей Кузнецов за меня найти. Как Арчета найти. Садись. Садись, говорю. А ты что, не сидишь? А я не сидится. Без конца. А мы встать. решили погулять, а теперь пришли вроде бы А все сюда интересно. уже. Интересно. Не, мы без стульев решили погулять А. просто по территории. А тут интересно застряли. Юра сейчас. Юра. Не, я могу пропустить. Да. Ну, слышно меня? Нет. Слышно. Если ты Рядом рядом слышно, да. Когда сидишь рядом, все слышно, а когда с другой стороны, то может и не очень. Ага. Хорошо. Это на тебе кажется спину, но ничего. Все, что случилось, останется нам.